Ну что, как можно видеть, я опять на Мерседесе. В этот раз Мерседес Neue Ulm. И вон моя машина уже стоит в сервисе внутри. Загнали, будут проверять, турбина это или еще что-то. Как-то так, блин. Но надеюсь, сегодня что-то найдут, потому что, по крайней мере, загнали вообще кабанчика меня. 7:30 уже внутри стоял. Идем пить кофе.